Аппетитный гастрономический тур. В Туркменистане прошел фестиваль национальной кухни. Готовили лучшие повара Центральной Азии. Одним пловом и лепешкой не обошлись. Антон Шестаков о самых колоритных блюдах. Юрты предков кочевников, подобно оазису в пустыне, выросли на побережье Каспия. Внутри колоритных жилищ аромат национальных блюд всей Центральной Азии. Эркин Хайдарбеков готовит ташмангал с киргизского мяса на камне. Так жарили еще предки. Специально для блюда Эркин привез из дома этот камень. Именно в мангале, а не в специях. Секрет успеха. Чем выше камень, тем больше воздуха поступает в огонь. Там сочнее мясо. Это блюдо подается без гарнира, только с хлебом. Больше никаких добавок, поэтому это блюдо очень полезное. А повар из Туркменистана готовит верблюда. Точнее, его часть – ногу. Так и называется блюдо – верблюжья стопа. Мясо горбатого животного очень полезно для суставов, но чтобы сварить его, нужно много времени. Примерно сутки требуется для полного приготовления. Как говорится в туркменской пословице, у меня есть верблюд, у меня есть все богатство мира. Потому что верблюд очень полезное животное, с головы до пяток. Все по рецепту, но и от импровизации повара не отказываются. Здесь даже простая лепешка не такая простая, как кажется. Там внутри мясо и лук. Лепешки Анамат Рузибаев уже приготовил. Теперь очередь за мясом. Варят баранину на еловых ветках. Их привез из родного Узбекистана. Это идет долгий процесс. Примерно 6 часов, 8 часов надо будет пару мяса готовить. Это тоже диетическое блюдо. Когда вы это кушаете, да, легко. У вас сила будет много и пищеварение будет легко. Из Узбекистана в Казахстан, затем Кыргызстан, Таджикистан и Туркменистан. Аппетитный гастрономический тур. Путеводители – это блюда, которые с первой ложки расскажут о своей родине и особенностях национальной кухни. Завершился фестиваль под звуки музыки и звонкие голоса артистов. Для королевы узбекской эстрады Юлдус Усмановой Туркменистан – вторая родина. Чувствует себя здесь как дома. У нас в Средней Азии нельзя просто так петь. У нас должна душа петь. Мы должны поплакать, мы должны смеяться, потанцевать, понимаете? Поэтому наше национальное тоже надо сохранить. Это в обязательном порядке. Я всегда говорю, национальные инструменты, национальная музыка – это всегда валюта по всему миру. В финале фестиваля наградили поваров. Каждой команде вручили по 10 тысяч долларов и другие подарки. Антон Шестаков, Елена Ширяева, Кристина Сафронова, Тахир Хаджаев, Давран Байкулиев и Байлык Галыджев. Мир 24.